принципе, глубоко она не уйдет. Еще чуть-чуть, да, не успеет полететь. Что, кто-то бежит? Не бежит, но... Она прокатная. Да. Ну, чуть подкисло, я тебе скажу. Надо идти переодеваться. Раз и не заводится. Чик-чик-чик-чик. Блин, заводи. Чик-чик-чик-чик-чик. Не, он наверное, сейчас даст вперед. Зароется. Прибежит нам, ребят, помогите. Please help me. Мы не понимаем. Мы вас не понимаем. Да, круто встал, запарковался, молодец. Она у тебя не промокает? Какие вы все смелые здесь. Мы бы так не сделали, нет. Ну, смотрите, виднее, конечно. Если бы он фары включил, это было бы отлично. Носочек назад надо. У меня денег 25, а где написано, сколько им стоит?
Корова. Хотя у всех большим управлением, но с большим ускорением. Ну, прикольно. А? А? Открывай. Вот. Вот он. Ну, здесь, короче, это. Вот он, я знаю, где есть баночка. Покажи буковку. 12. Специально сконструированный. Точно не знаю. Точно? Ну, она мягенькая, конечно. Вижу. Вот шлейф, контактная группа. Да я не знаю, как называется, но это такой, Здесь ограничитель, короче, должен стоять. Только я не пойму. Ну, вот такой у меня я первый раз вижу. Это склад шлейф, то точно должен легко вытаскиваться. Угу. Вон он, один. Вот эта штука приподнимается. Давайте я цеплю клаву. Зачем? Ну, чтобы ты мог перевернуть и выдуть все. Я тут все чисто. Нам надо Ты же хотел хал. Ну, кстати, не такой, он засранный. Говорите, нормально? Думать надо.
Лишь сладости. А вот что-то если можно с собой брать. Подать. Там суп там. حمراء طبعا 5 دقيقة One other. Дешевый отель, ну, типа, стоит дешево. Ну, Я я тут писал, как выглядит. Ну, примерно где находится. Ну, такие разные здания, вроде похож на отель. Все там, Жрачка. Что-то какие-то эти. It's not half chicken. One other. Come say okay? For all. Of course. Что-то, блин, у меня очень плохо. Там метро. Ходишь?
Весь вечер впереди. Вся ночь. Они как пробледовка стоит. Ногу вот так вот поставь. Андрей, не подпались там около лампочки. Нет, тут током нормально. Шума. Стесняется. Посмотри на нее. Отвернулась. Оба отвернулись, стесняется. Жопами ко мне повернулись. В кабри не попал.
порыва. Чего решили снимать? А? Унесло их, решили снять? А вон чувак в лагу. Вот так. Ну, срывается контакт. Канта фактически это вот это вот. Собака ложится, а ее постоянно заливает водой.
Ну и с ним нужно этим моноподом или как-то там упирать. Я так уже подкачала руку. Нет, нужно просто монопод, Ты палка. нормально. Ну да. Пока так я не купила. Но уже перед отъездом начала где-то искать, что-то не было. Можно из камеры так выломать кусок. Останется на этом черенке от лопаты кусок камеры. В комплекте. Такой демочка. Не знаю, я вот тогда видео снять такое. я за Катей как-то бежала в шортах, мне было тяжело из-за шорт бежать. Да, вот По воде-то, да? не пробовал? Я в штанах в этих бегал нормально. Знаешь, зато побегаешь за Кэтом, ноги вот такие вот, как вот Бен Джонсон. Вот я... Да я пойду подую шишу. Гимнастикой, да? У меня так пленки на нее не хватит. Зум ты сделал? Хоть сделал. Ой, это прикольно, как один чувак идет, и ты такой, А, помнишь, что я его Да, видел, да. наверное, вообще фиг знает, как не сдуло. На руках так. Не, я на зуме на полном. Зачем зум? Лучше приблизиться. Я немножечко зум. Штаны падают, знаешь. Боком поверни его. Вот это? Да. Есть. А их там 3, да? Да. Чьи это вообще такое? Чтобы не планер ударился. Фу. Круто здесь получилось. Угу. Я думаю, нам каталку так надо снимать. Дымок рядом пускать. Как в кино обычно. Там коллегу Держался, он постоянно такой. у нас вообще прям, ну, как бы это, ни разу плохо не получалось. Тут вы типа секете, как мы шепим планочку фирмы Фипика, выпивка, и устраняем недостатки, допущенные фирмой Випик при создании турбо нереально медленно современных планок с
карбонового состава. Мы взяли... Мои деревни катаются все на выпивке. Да. Взяли флексифойл. С таким лицом. Серега, оператором не обязательно лицо делать. И делаем, типа, выдрали такой тросик. Как-то он называется, наверное. У наших шейперов доморощенных называется тросик. Шарики сняли. Пижнюшечка вот эта вся разобрана. Вся эта потрепанность здесь будет заменена на более прогрессивный материал. Тебе ножки вот это не удержащие. Теперь должен характерный звук издавать для обезьянки. Сейчас мы выпарим эту тварь. Сейчас это наша подопытная обезьянка. Из планочки, вот от Седова, оператор, покажите, пожалуйста. Вот от Седова из планочки, мы вот от Седова, вот из дырочки, выковыривали, повыковыривали. А здесь внутри, Денис, вот это где 140. Здесь? Да. Значит, пижне вот это вот оттуда выдрали, господа инженеры выпивки. Вот. Вот эта тварь, вот своими всеми вот этими кусками создала вот такую проблемку. Крупнее покажу. Крупнее ты покажи. Вот так все произошло. Чик-чик-чик-чик-чик. Получилась вот такая вот на грани фола дипайвер был. Теперь мы делаем собственный кустом. Кастом. Как подсказывает коллега Сам ты коллега. Сергей, мы делаем кастом. Итак, что мы имеем? Мы берем Chicken Loop фирмы Выпивка. Так, что, отпарим эту дрянь? О! Просовываем вот сюда. О, а может еще вот сюда? Она будет покрепче, знаешь, потуже будет вообще. Точно. I like this shit. Поперла. Пропихиваем и поперла назад. По-моему, нахуй ее отрывать потом. Оторвет, думаешь? Да. Да, согласен с коллегой. Оторвет ее. Вот, сюда можно карабинить, колечко повесить. Карабинчик, колечко должно быть запаянное. Колечко не прокатит. Просовываем обратно в дырочку. Хотя лучше бы, чтобы вот этой стороны долбилось, да? Просовываем наоборот. Во. Ой. Коллега, не машите сильно руками. Так. Пропихиваем сюда и сюда. Здесь делаем узелок. А, потом вот так, значит, дальше нужно протащить. Не, подожди. Не, так, стой. Да, это же у нас вверх пойдет. Поэтому вот Да. так и сюда. Смотри. А эту больше надо вытащить. Дотягиваем, да. А потом затянем там. Во. Так. Дело говорит. Неправильно, правда, ну ничего. Ну, короче, узелок не будем никакой делать. Думаешь, выдержит, да? Да, сейчас, секунду. Я, можно на секундочку выключить камеру, я сейчас покажу. Ты вырубай.
Хотя я фанат Canon. Я тоже фанат Кэнона. И я люблю ПЖ. И я люблю ПЖ. А я еще больше люблю ПЖ. Во. Нет, не очень красиво. Достаточно больше. Все смазано. Все. Спасение утопающих, дело рук самих утопающих. А? Крутитесь, пожалуйста. Ой. Так. И как это, как венец в руках. Фатальный шаг поставил. А ты что, думал, легко, что ли, телком? Ну ты бедный. Нормально, да? Тяжелая жизнь. Я думаю, сейчас ты еще сзади к поте своей мух пробежишь. Я еще вот так вот умею. Фигово получается. Ой, так не удушись. Стоп, где выход? Выход. Страшно? Да, нет, цветочек. Что же так неожиданно? О, так не вообще почти. Так, ладно. Серег, встань как у фена вот этой херни, которая... Ой, я, кстати, фен взяла. Как Ванда Филиппа. Что будем делать с феном? Кайтики надувать? Не там сфокусировался. Ну-ка. Да. Покажи ему в камеру. Хрень какая получилась. Такая вообще.
хватай.